Man number 5, Mateo Slaga, William. Man number 4, Anton Kirinski, Bogdan Nakonechny. Я родился в Бахчисарае, у нас живем в доме, нас 5, вообще 7, есть старший брат, старшая сестра и 2 сестренки, 2 братишки. Жили, не особо помню как. Помогал папе, строили, достраивали, летнюю кухню пристроили к дому, помогал ему строить. Изначально, в первую очередь, отец отдал на спорт, у самого желания было тренироваться. С радостью ходил на тренировки, занимался. И уже стало образом жизни. Именно этот день, да, я спал, помню, он подошел ко мне, говорит: просыпайся, вставай, не бойся. Я встаю, смотрю, там военные стоят. Думаю, ладно. И они начали обыскивать дом, перевернули все. Потом забрали папу, сказали, через время приедет, через несколько часов, и в итоге не вернулся. Я проснулся, передо мной стоят военные, для меня это было первый раз в жизни, непонятная ситуация. И отец просто сказал: все нормально, не переживай, и на душе стало легко. Сжимаете вот моментально, сжали и через 3 секунды отпустили. Вы как змея, как анаконда, моментально на секунд 10 растягиваете свою силу и медленно сжимая руки, как удав, начинаете душить. Цель стать чемпионами IGP, чемпионами Европы. В октябре, в конце октября у нас цель стать чемпионами Европы IBG. Ну, это 2017 год. Я в одном благотворительном проекте изъявил желание участвовать. И активисты Крымской солидарности, если я правильно помню, и при поддержке Чубарова, то есть депутата, да, они для детей политзаключенных проводили мероприятия. Там я познакомился с большим количеством детей политзаключенных, крымских татар, в числе которых был Сулейман Мамутов и еще больше 50 детей. Сулейман из числа них решил, то есть, именно связать свое будущее со спортивной карьерой, потому что, собственно, понравилось то, что я делаю. Сейчас, как видите, он является, можно сказать, самым молодым, да, участником профессиональных турниров, но и не только участников, но не только участником, но и чемпионом этих турниров. В спорте для того, чтобы заработать на себя, на семью, обеспечить себя в первую очередь. Заработать на этом деньги, дозволенным путем, без грязи. И с Сулейманом возникла такая проблема, что с 2021 года он перестал проигрывать. Поэтому мы решили поднять его в категории, то есть максимально возможных возрастной поясовой градации джиу-джитсу. Он начал побеждать. Я решил перевести его в 16 лет в раздел, то есть взрослой категории. В первой же схватке, то есть он одержал победу над призером Европы. В один момент я просто закончился и пришлось подключать других специалистов. То есть я не знал, что ему дать. Я нанимать начал тренеров, у него целый большой тренерский состав, который большой командой отдает им, потому что он очень голодный в знаниях. То есть не в внимании, не в заботе, а в знаниях. Ему нужны новые знания. Мені дуже приємно дивитися за успіхами Сулеймана, тому що я бачу дисципліну, що є завжди секретом успіху в спорті. Мені приємно дивитись за його вихованням, як працює його тренер. Ми розуміємо, що людина з непростою долею, і ми розуміємо, що його батько зараз бранець Кремля. І фактично можливо, це дає йому теж окремої мотивації для того, щоб досягати успіхів. Тому що я дивлюсь, що срібних чи бронзових медалей там дуже мало, там в основному золото. Мотивирован именно такими уже воззрениями, что возвеличит свою семью, поднимет свою семью. Знаете, клеймо терроризма – это неприятная вещь. И когда он осознанно понимает, что он стереотип Мамутов ломает полностью, для него это приятно. Да, я вижу, что он уже более так глубоко и на идейном уровне воспринимает свой путь. Здесь все, знаете, 10% дисциплина и характер решает на соревнованиях, а тот самый 1% чемпионов – это мотивация.
его мотивация, она не пожелаешь врагу даже. То есть его мотивация тяжелая. В этом плане, я думаю, он очень перспективный. И его остановить будет тяжело. Всем тем, кто на той стороне ковра с ним встретится, ищите что-то в себе внутри, чтобы не сломаться, потому что он вас сломает. Его сломать будет невозможно. В первую очередь, довольствие Всевышнего. Стараюсь придерживаться религии, не грешить, чтобы обо мне не думали плохо, стараюсь плохого тоже ничего не делать, чтобы обо мне только знали как о хорошем человеке, чтобы отец радовался, был доволен мною.